Всем привет, пацаны! В этом Ну как? Ты слышишь это? Он трещит. Ну-ка еще раз, сколько? 115. Получился загнаться на 5 километров больше в час с этой звездочкой. На 14 дюбов. Может быть, конечно, и больше получилось загнаться, если бы не фура. Я снял там-то? Да, что-то снял. 115. Всем спасибо, что посмотрели этот выпуск. Подписывайтесь на канал. Всем пока. Пожалуйста.